Та вимкнути суп для того, щоб він трошечки постояв. Додаємо спеції у самому кінці готування, для того, щоб смак був більш насичений. Перемішуємо чаудер, доводимо до кипіння та вимикаємо. Хай суп трошки постоїть, а ми тим часом поріжемо зелену цибульку для того, щоб подавати готову страву. Ріжемо не дуже дрібну нашу цибульку. Ми ж хочемо відчувати її свіжий смак. От і готовий наш чаудер. Пахне смачно, виглядає добре, зігріє після будь-якої зимової прогулянки. Так що смачненького вам усім! Для чаудера на дві порції нам знадобиться одна невелика цибулина, невелика морквина, дві невеличкі картоплини, жменя шампіньонів, спеції, трошки морепродуктів, оливкова олія. столовая ложка порожня вівсяного або пшеничного та зелена цибулька. Вам захотілося трохи поновити свій гардероб, а до зарплатні ще далеко. Тоді наша наступна порада саме для вас: як перетворити свій старий звичний одяг на новий та дуже оригінальний. Дізнаємося прямо зараз, а допоможе нам у цьому наша наступна гостя. Давайте знайомитись Аліна Яценко, дизайнер одягу. Мої вітання, пані Аліна. Приємно бачити вас у нашій студії. Тож розкажіть, що такого цікавого ми будемо сьогодні робити. Ну, я хотела предложить три вещи. Первое это декорирование обычной простой блузы с такой горловинкой круглой. Потом гольф, либо футболка, ну, варианты я расскажу уже по ходу. И манишка для украшения, может служить украшением как элемент одежды, украшения на футболку, на рубашку, блузу. Так, давай то починаток. Почнем с первой, так? Речь. Да. Я заготовила, ну, чтобы было понятно, к чему мы стремимся, вот такими цветочками. Это очень простой способ сделать очень быстро украшение, практически не имея... Ну, без денег, потому что, э, ну, единственное, если вы, конечно, хотите подобрать ваша блуза из какой-то особой ткани и подобрать конкретно ткань, то тогда нужно купить хотя бы минимальный кусочек. Если нет, то можете использовать любое, э, ну, может быть, даже ненужное изделие, там какую-то футболку. Используется трикотаж. Э, чем хорош трикотаж для именно для такого изделия? Он э, края не сыпется, поэтому его не нужно обрабатывать и просто я уже нарезала заранее вот на такие полоски ткань. Полоска должна быть не обязательно даже под линейку. Единственное, чтобы ну, края были без зазубрин. С одной стороны шире, а с другой стороны уже. Вот такой вот, к примеру для того чтобы не сливалась, ну, можно делать из той же ткани, можно из другого цвета ткани. Я взяла для нашего варианта немножечко разбавить сетку, mm -hmm. вот накладываем, да, иншего накладываем на этот же кусочек примерно такой же формы и начинаем Ложим широкой частью на руку и начинаем просто вот закладывать произвольно складочки, ну так, чтобы это было примерно, ну квадратной, к примеру, формы, не, не вытянутой. Вот. И произвольно складываем так, ну как нам нравится, так, чтобы, чем, ну, под разным углом. То есть, наложится вид фантазии. Да, вид фантазии и получается... Как бы уменьшается, получается такая пирамидка. Краешек мы можем срезать, если нам лишнее. Мы можем не угадать длину нашей полосочки. Можем закрыть сверху, ну, допустим, оставить белый край вверх. Вот и соединяем это ниточкой. Вот прямо по центру прокалываем ниточку, э, иголочку и закрепляем. То есть, даже не нужно якось особо прошивать, просто... Да. Ну, закрепити. если есть швейная машинка, я, конечно, это делаю просто закрепкой, подставляю под лапку, и это быстрее, но, в принципе, абсолютно не обязательно. Вот просто берем иголочку, и пришиваем. Ну и э, тоже по желанию, кто любит, кто не любит, э, блестящие всякие украшения. Можно какую-то бусинку сюда по центру прикрепить, можно маленькую бисеринку. Вот, например, я приготовила. Угу. Так же да, по моему так продягаем. Да, продягаем Бисер... иголку. Вот. Я одну пришью. Можно несколько. Можно сделать такую серединку. Ну, Опять-таки, кому как нравится. Более пышно, у меня она маленькая, конечно, но можем пришить еще угу. парочку. И я так, разумею, можно выкорстать на будь-яком одежде. На блузе, на футболке, да. на свете. Да, я их забожаю. Да, да, можно э, несколько штучек, там, две-три. Можно много. Угу. Можно там на плече, ну, размерами, может быть, поменьше. Угу. Можно большую сделать, там, одну, допустим. Ребенку очень, когда простая футболочка или простая маечка, ну, так тоже, тоже очень тоже хорошо смотрится. И, и, Здается, придбав, например, белую блузу, звичайно, так, да. а потом додав такой-то аксессуар и уже она белая блуза, звучает. Да, ну, <laughs> вот больше как глазки получилось. Гарно. Сейчас смотрим. Угу. Так. Вот одна. Это я заготавливаю вот вторая. Ну, вот, к примеру, так uh -huh. больше сюда и поменьше. Может быть, поуже. Сделаем, чем когда мы отрежем широкую часть, uh -huh. тогда у нас получится цветочек меньше. Uh -huh. Так само продолжим. Да, все то же самое. Я сейчас не буду уже, наверное, шить, просто сложу и положу как это вот широкой частью. Ну и поскольку это маленький, то мы его долго не делаем, заканчиваем. Угу. За его так уж обрезаем. Да, за его обрезаем. И вот от большого к маленькому. Вот у нас так на блузочке. Угу. Ну, так дуже, дуже гарно, дуже незвично. І так, дійсно, звичайна біла річ за 5 хвилин, так навіть менше, перетворилася на дуже таку гарну та оригінальну. Дуже гарно пораду. Можна як... ще вирізати лісточок із цього ж трикотажа, допустимо. Зараз це очень швидко. Угу. Також те, що залишилося від квітки, так? Да. ми використовуємо ту ж саму тканину. Я Сюди. Так, и покажем нашим телеглядачам, ну, как вот. это выглядит. Например, ну, листочек большой получился, ну, и э, черной ниточкой можно по серединке. Uh -huh. Я сейчас бисера положу. Тут же тем же самым бисером, например, как небольшую такую. Uh -huh. Такой шовчик. Так, очень гарно. Це у нас перший вариант того, как мы можем декорувати наш одяг, правильно? Да. А, Теперь переходим до другого. Другий вариант у нас, у каждого в гардеробе есть просто базовый гольф, mm -hmm. ну, может быть, не один, и различных цветов. Либо, ну, я использую гольф, в принципе, можно, если летом, то же самое сделать, допустим, майку из сетки, и сверху другую майку, которую вы хотите, ну, Жалко, нельзя сказать, потому что получится вещь красивая. В принципе, вы просто можете купить новую красивую майку, одеть сверху на майку из сетки угу. и сделать вот эту штучку, которую я сейчас предложу, прикрепить ее на спинку, будет очень оригинально. Ну, то же самое мы сделаем сейчас с гольфом. Угу. Берем кусочек, в данном случае я взяла двухстороннюю ткань, это плащевка, вырезала треугольник. Это может быть кожа может быть просто спинка изделия, либо вперед. Если вырезаем треугольник, на этой стороне, наверное, удобнее будет на темной рисовать, складываем его пополам. Угу. Нам нужно сделать надрезы. Очерчиваем сначала краешек, ну, примерно на ширину линейки. Вы крестовы, это звичайное мыло, так? Да, звичайное мыло вся семья давно знает, что мыло не выбрасываем. Ну, потому что мел бывает плохо смывается, бывает деньги, ну, не всегда найдешь нужного качества. И бывают такие чудеса, что даже есть мыло, мел, который должен исчезать, но он почему-то оставляет пятна. Поэтому по привычке. Так, очертили края и дальше... Рисуем линии, ну, можем Линейка это сделать, расстояние в смысле отмерить. Uh -huh. Ну, я на глаз, в принципе, уже. А я потребный вид складывает вид с Ну, я сейчас делаю сантиметр. Можно uh -huh. сделать как деграде, это когда цвет либо от темного к светлому, ну и то же самое в линии, от широкой к более узкой. Ну, uh -huh. это кому как хочется. Фантазия какая и время, сколько есть у человека. Так, продовжимо, поки ми малювати. Я хочу uh, сказати нашим глядачам, що uh, ви є ще переможницею конкурсу у Дніпропетровську, модний етносезон. Uh, з чим ми вас вітаємо в тому році, так відбувався конкурс. Дуже так, приємно, так, що ви так, завітали так. до нас. Uh, і трохи слів про те, як відбувався конкурс. Вам сподобалося та що допомогло вам перемогти у ньому? Ну, мені сподобався конкурс. Uh, uh, Как раз был тот час, я, наверное, перейду на русский. Так, добрый как раз было время ну, в стране, события не очень, скажем так, веселые, и, естественно, мы все переживаем. И именно потребность вот как-то реализовать в одежде, выразить ну, не то, что события в стране, а свое отношение, что это ну, имеет место уже в нашей жизни, в том смысле, что... Я задалась вопросом, ну вот футболок очень много появилось с трезубами, там, с национальными орнаментами, вышиванки. и это все присутствовало в нашей жизни, очень быстро вошло в повседневную жизнь. А я задалась вопросом, как бы это сделать, такие изделия, чтобы это были изделия, ну, вплоть до вечернего платья, mm -hmm. но с какими-то элементами. И тут я увидела рекламу конкурса. Проводила наша Дніпропетровська обладміністрація, називається модний та сезон, і саме такі задачі ставили цей конкурс. Ну, я певна, що ви не пошкодували, і ми не пошкодували, що ви прийняли участь. Ще раз вас вітаємо та продовжуємо, так, нашу роботу. Так. Да. Вот. Ми вже а накреслили ми... лінії, тепер вирізаємо, так? Да, можемо сколоть лазочками. Угу. Щоб рівненька у нас вийдолась. Так, и теперь вот эти вот надрезики разрезаем. Единственное, для такой цели важно, чтобы ткань была не сыпучая. Это либо трикотаж, либо кожа может быть. Ну вот еще пропитанная пощелка, она тоже не сыпется. В принципе, также можно Вплоть до того, что декорировать, например, пальто. Пальтовая ткань, которая тоже есть несыпучая, mm -hmm. можно сделать то же самое. Ну так, тоже близко 5 минут. Задавалось на то, чтобы немного изменить образ обычной блузы. Так. Да. уже мы нарезали, мы же сейчас покажем нашим глядачам, что ж мы отримали в результате. Мне очень интересно. <laughs> так же, поглянути. Так. Так. Ну, угу. так. Теперь берем нашу наш гольф. Угу. Ну, кому больше как нравится, на спинке или спереди. Бавки откалываем. Угу. Для того, чтобы дальше сделать, нужна либо швейная машинка, вот эти вот детальки берем, переворачиваем в середине, по центру, вот в эту сторону и делаем строчку по центру угу. на машинке. Можно взять какую-то тесемочку, положить сверху, ее настрочить либо под низ. Или можно просто вручную вот я сейчас ну, в смысле, вручную, да, да, да. можно декоративную нитку какую-то взять, угу. грубую для джинсовых тканей. Угу. И тогда есть даже блестящие нитки. Ну, я, чтобы видно было, нитка не по цвету. У нас тут как раз поэтому можно и не намечать. Угу. И просто Потому мы не... их прошиваем, да, одна просто, до да? Да, только переворачивая серединку и в одну сторону. Угу. Вот, переворачиваем и нанизываем. Потом расправим. И так до самого конца, так мы продолжаем? Да, да. Ну, на машинке это было бы быстрее. Угу. Ну, я думаю, тех, кто умеет э, користуватися машинками. Да, я думаю, у многих есть дома. Ну, в принципе, я же говорю, Понимаете? есть выход и без машинки. Угу. Ще хочу показати, ви взяли з собою дуже чарівні роботи. Я не можу не сказати декілька слів щодо них. Будь ласка, пані Аліна, так. також прошу вас показати та прокоментувати кожну з робіт. У нас є чарівні плаття, є блузи. Тож з першої, мабуть, і почнемо, так? Те, що ближче. Ну, це от історія про яку ми говорили. Она Вильна даже не только в смысле нашей страны, чего мы очень все желаем и стремимся, но и в смысле, она создавалась для женщины, которая свободна в своих повседневных да, в своем выборе и в одежде в том числе. Это два изделия из этой коллекции uh -huh. я взяла с собой. Это костюм, юбка и жилет с баской. Uh -huh. Он, как вы видите, декорирован трезубом, но опять-таки здесь идет вышивка из двух видов тканей. Однотонная и вот такая вот цветная, двух цветов, которые присутствуют в этом костюме баска, нижняя часть, это, она двойная, и когда одета на изделие, то нижняя часть тоже очень Можно интересно. Ее интересно вот да. Вот сзади такие как сказала одна моя клиентка, я буду как пианистка. Так, ты же Одевать это можно еще на примерно белый или черный гольф из сетки, если это зима. Про холодную погоду. Очень хороший вариант в офис и на праздник в том числе. Ну, в общем, вот такой вот вариант. Все даже гарные. Червоны так уж блуза, так? Это жилет, тоже из этой же коллекции. Он такой, как это показать? Получается, когда одевается на человеке, то вперед короткий, зад длиннее. Угу. Эта модель называется шлица, потому что в ней много шлиц, она асимметричная. вперед э, за счет ступенек. Первая деталь короче, длиннее, дли, еще длиннее. А застегивается она на молнию. Угу. Ну, здесь смешаны немножко стили, молния придает спортивный стиль. Само изделие такая классичное. классично. Да. Опять таки можна одягати, і на ну, молні розстегувати снизу, удобно угу. в носке. Тобто можна фантазувати, як саме одягати да. саме цю, о, ж, цей жилет. Так, ще таке чарівне платье також бачу. Да. Платье це нова модель. Угу. К Новому году. Ну, теж такой, в принципі, і офісний варіант, і. И каждый день тоже можно носить декорирован кожаными вставками угу. пояс и верхняя кокетка и на этих кожаных вставках сверху металлические украшения они разного диаметра и разного цвета поэтому так проливается да, так как звездочки использована еще лента репсовая лента контрастного немножко цвета. Угу. Передняя часть рукава сделана из трикотажа, ну, что дает удобство в носке. Трикотаж больше люди любят, потому что он менее мнется и более практичен. Так. Вот. Ну, а юбка, ну, в общем, это можно одевать и в офис, и на праздник. Такий новорічний вигляд. І я так розумію, що кожна робота вона в одному екземплярі. так? Якщо ви одягаєте саме цей одяг, то ви ексклюзивні, так? Ну, практично, так. Да. Може бути ростовка. Ну, в принципі, це... ростовка це ну, 3-4 единиці. Угу. Так, дякую. Давайте продовжимо. У нас залишається зовсім мало часу, щоб показати наш варіант декору. Осталось некілька. Ми продовжуємо шивати наші е, полоски. Взагалі, скільки потрібно часу для того, щоб створити такий шедевр? Скільки ви витрачали, е, наприклад, на плаття? На вот ета? Так, конкретно. Ну... Я должна у каждого же своя скорость. Вы имеете в виду именно пошив или... Ну, взагалі, всю идею. От печатку до конца. Ой, это так по-разному бывает. Бывает сразу, вот оно ну, родилось в голове, а mm -hmm. бывает где-то увидишь какую-то mm -hmm. деталь и от нее начинаешь уже придумывать. Бывает начинаешь от ткани. Ну, то есть очень. Все по-разному. Да, все по разному но в принципе у меня самый. Ну, могу, наверное, за день. Вот утром, вечером придумала, утром начала, к вечеру уже, в принципе, могу увидеть результат. У нас остается близко хвилины, чтобы показать завершение нашего ну, декора. Иголочку. Гольфу. Тогда не буду вытаскивать. Так. Так. Ну, тогда вот, если мы немножко не скрываем. Угу. вот этот вот треугольничек настрачиваем на гольф, опять-таки либо на машинке, угу. либо можем э, пришить вручную, но тогда ровными стежочками. И когда мы одеваем, вот оно растянется и получится такая вот... Сейчас я выше подниму. Ну, вот. В растянутом виде это смотрится, конечно, лучше. Так. Дякую вам, пані Аліна, за такі чудові корисні поради за той одяг, який ви створюєте, і буквально взагалі декілька слів ваше звернення до глядачів та порада. Уважаемые зрители, в преддверии Нового года хотілося б сакцентировать ваше внимание на том, что в торговому центре Мос Сити сейчас открылся магазин украинских дизайнерів. Называется «Твелф» на первом этаже. Это событие, к которому, в принципе, я шла очень долго, лично я, потому что долгие годы украинского производителя и украинских дизайнеров, ну, скажем так, не очень жаловали. Ну, в том смысле, что... предпочитались иностранные марки какие-то. Сейчас, к счастью, это в моде. И, как оказалось, украинский производитель, он очень часто преимущество есть в качестве, в тканях. Ну и вот в связи с этим хотела пригласить вас в наш Дякую магазин. Дякую вам, да, пані Аліна, за участь, за поради. А ми з вами на цьому прощаємося, дорогі телеглядачі, і зустрінемося вже на наступному тижні з іншими цікавими та не менш корисними порадами. Тож, бережіть себе та на все добре.